Мои дорогие соотечественники, нamaskar! На этот раз, когда я просматривал письма, комментарии, разнообразные материалы, которые продолжают поступать в программу «Ман ки бат», многие люди вспомнили очень важный момент. На веб-сайте My Government Шри Ануп Кумар Рау из Бангалора, Девиш из Нойды, Суджит из Тани, все они сказали: «Модиджи, на этот раз 75-й эпизод программы «Ман ки бат». Поздравляю вас с этим. Я выражаю вам свою благодарность за то, что вы так внимательно следили за эпизодами из цикла «Ман ки бат», а также за то, что держали связь. Я очень горжусь этим делом, и оно вызывает у меня большую радость. Я, конечно, благодарю вам за все это. Я также выражаю благодарность всем слушателям программ «Ман ки бат», так как это путешествие просто не было бы возможным без вашей поддержки. Кажется, что только вчера мы отправились совершить это путешествие мыслей и идей. Затем 3 октября 2014 года это было благочестивое событие в Виджая-Дашми. Посмотрите на совпадение. Сегодня это Холика Дахан. Пусть одна лампа зажжет другую, освещая таким образом нацию. Следуя по этим чувствам, мы прошли этот путь. Мы общались с людьми в каждом уголке страны и узнавали об их необыкновенной работе. И по вашему испытанию должен быть: даже в самых отдаленных уголках нашей страны лежит огромный, несравненный потенциал, мириады драгоценных камней. Мы общались с людьми в каждом уголке страны и узнавали об их необыкновенной работе. И по вашему испытанию должно быть, даже в самых отдаленных уголках нашей страны лежит огромный, несравненный потенциал, мириады драгоценных камней. Они взращиваются на коленях матери Индии. Что же? Это был феноменальный опыт наблюдать за обществом, знаться в обществе, осознавать его силу. Во время этих 75 эпизодов мы прошли через множество предметов. Иногда упоминались реки, иногда вершины гор Гималаев. Были затронуты иногда вопросы, относящиеся к пустыням. В других случаях речь шла о стихийных бедствиях, иногда впитывая в себя бесчисленные истории о служении человечеству. В одних были затронуты изобретения в области техники, в других история одного человека об опыте создания чего-то нового в незнакомом уголке. В некотором смысле в ходе этого путешествия мыслей и идей или вечар-ятра вы продолжали идти вместе, продолжали соединяться, добавляя что-то новое повсюду. Во время этого 75-го эпизода в самом начале я выражаю: идет ли речь о санитарии или о дискуссии о сохранении нашего наследия, и не только об этом, о создании игрушек, чего там не было. Возможно, само количество предметов, которые мы затронули, окажется бесчисленным. Все это время от времени мы воздавали дань уважения великим светилам, чей вклад в строительство Индии не имел себе равных. Мы узнавали о них. Мы также говорили о многих глобальных вопросах, пытались черпать из них вдохновение. Было много моментов, которые вы мне рассказали, вы дали мне много идей. Я выражаю свою сердечную благодарность каждому слушателю программы «Ман ки бат» за то, что сделали ее успешным, обогатили ее и держали связь с ней.
Мои дорогие соотечественники, вы видите, какое великое и приятное совпадение то, что сегодня я получил возможность выступать с 75-й программой из цикла «Ман ки бат». Именно этот месяц знаменует начало мероприятия Амрит Махотсав, а именно 75-летия независимости. Амрит Махотсав начался со дня Данди Марч или Данди Ятра и продолжится до 15 августа 2023 года. Программы, связанные с мероприятием Амрит Махотсав, постоянно проводятся по всей стране. Люди делятся информацией и фотографиями этих программ из множества мест. Навин из Джарханда прислал мне сообщение на Namo App вместе с несколькими такими фотографиями. Он написал, что смотрел передачи, связанные с мероприятием Амрит Махотсав, и решил посетить по крайней мере 10 мест, связанных с борьбой за свободу. Первое имя в его списке – это имя места рождения Бирсы Мунди. Навин написал, что распространит в других частях страны рассказы о борцах за свободу, принадлежащих племенам Джарханда. Бхай Навин, я поздравляю вас с вашей мыслью. Друзья, будь то история о борьбе борца за свободу, будь то история места или любая культурная история страны, вы можете выдвинуть ее на первый план во время мероприятия Амрит Махотсав. Вы можете стать средством для поддержания связи соотечественников с ним. Вы увидите, мало-помалу Амрит Махотсав наполнится подобными вдохновляющими каплями нектара, и тогда эликсир, который будет течь, будет вдохновлять нас до 100 лет независимости нашей страны. Амрит Махотсав поднимет страну на новые высоты, породив рвение сделать то или иное ради страны. В борьбе за свободу наши бойцы претерпели несчастливые лишения, так как считали своим долгом жертвовать собой ради Родины. Пусть бессмертная сага об их жертвоприношениях, тяг и балидан постоянно вдохновляет нас на путь долга. И как сказал Бхагаван Кришна в священной книге Бхагавад-гита, «Ниятам куру карма, твам карма джайо ихкармана». В том же духе пусть все мы верно выполняем возложенные на нас обязанности. И Амрит Махотсав нашей свободы подразумевает, что мы принимаем новые решения, и чтобы реализовать эти решения, мы упорно продолжаем свою работу всем сердцем, с должным усердием, и решения должны быть такими, которые предназначены для благополучия общества, для блага страны, для светлого будущего Индии. Решения должны быть такими, в которых я или индивид принимает на себя ту или иную ответственность, переплетенную собственным долгом. Я верю, что мы обладаем этой золотой возможностью воплотить и прожить Гиту. Мои дорогие соотечественники, в прошлом году именно в марте страна впервые услышала термин «комендантский час Джанаты». Достаточно взглянуть на опыт могущества великого народа этой великой страны. Комендантский час Джанаты вызвал недоумение у всего мира. Это был беспрецедентный пример дисциплины. Грядущие поколения, несомненно, будут гордиться этим. Точно так же, выражая честь, уважение к нашим воинам короны, аплодируя и зажигая лампу в их честь. Вы не можете себе представить, как сильно это тронуло сердце
сердца воинов короны, и именно поэтому они решительно держались целый год, не уставая, не останавливаясь. Они стойко терпели, чтобы спасти жизнь каждого гражданина страны. В прошлом году, примерно в это же время, вопрос, который вырисовывался, когда же появится вакцина от короны. Друзья, это дело чести для всех, что сегодня Индия проводит самую большую в мире программу вакцинации. Пушпа Шукладжи из Бхуванешвара написала мне о фотографиях программы вакцинации. Она настаивает на том, чтобы я обсудил в программе «Ман ки бат» энтузиазм, проявляемый пожилыми членами семьи в отношении вакцины. Друзья, это тоже правильно. Мы слышим такие новости со всех концов страны. Мы видим такие картины, которые трогают наши сердца. 109-летнюю пожилую мать из Джонпура Рам Дулаю Джи сделали прививку. Точно так же 107-летний Кевел Кришна Джи в Дели принял дозу вакцины. 100-летний Джей Чодри из Хайдарабада принял вакцину, и это призыв ко всем принять вакцину. Я наблюдаю в Твиттере или Фейсбуке, как после получения вакцины пожилыми члены их семьи загружают их фотографии. Молодой человек Анандан Найер из штата Керала фактически дал этому новый термин – служба вакцинации. Подобные послания были отправлены Шивани из Дели, Химаншу из Химачала и многими другими молодыми людьми. Я ценю все эти мысли, переданные вами, слушателями. Среди всего этого помните мантру борьбы с короной «Давай бхи, кадхай бхи». Это не значит, что я должен просто сказать. Мы должны тоже жить, тоже говорить, тоже рассказывать и продолжать делать людей преданными мантре «Давай бхи, кадхай бхи» или принимать лекарства и соблюдать строгость. Мои дорогие соотечественники, сегодня я должен поблагодарить Сомью Джи, которая живет в Индауре. Она обратила мое внимание на одну тему и убедила меня упомянуть ее в Ман ки бат. Эта тема – новый рекорд индийской женщины-игрока в крикет Митали Радж. Недавно Митали Раджи стала первой индийской женщиной-игроком в крикет, сделавшей 10 тысяч пробежек. Многие поздравляют ее с этим достижением. Она также является единственной международной женщиной-игроком, набравшей 7 тысяч пробежек в однодневных международных соревнованиях. Ее вклад в развитие женского крикета просто сказочный. Митали Раджи вдохновила миллионы людей за свою более чем 20-летнюю карьеру. История ее настойчивости и успеха вдохновляет не только женщин, играющих в крикет, но и мужчин. Друзья, это интересно. В самом марте, когда мы отмечали женский день, многие женщины-игроки добились рекордов и медалей на свое имя. Индия заняла первое место на чемпионате мира по стрельбе ISSF, организованном в Дели. Индия также заняла первое место в списке золотых медалей. Это стало возможным благодаря сказочному показу индийских женщин и мужчин-стрелков. Тем временем Синдху-Джи завоевала серебряную медаль на турнире BWF Swiss Open Super 300. Сегодня от образования до предпринимательства, от вооруженных сил до науки и техники, дочери страны повсюду оставляют заметный след. Особенно меня радует, что дочери находят себе новое место в спорте. Спорт становится предпочтительным выбором в выборе профессии. Мои дорогие соотечественники, помните ли вы морской саммит Индии, состоявшийся некоторое время назад? Помните, что я говорил на этом саммите? Естественно, так много программ, мероприятий происходит, так много всего говорится,
как человек все помнит и как он обращает внимание, естественно. Но мне было приятно, что Гуру Прасадджи с интересом выполнил одну из моих просьб. На этом саммите я говорил о развитии туристических объектов вокруг маячных комплексов в стране. Гуру Прасадджи поделился опытом своего путешествия в 2019 году, когда он посетил два маяка, маяк Ченнай и маяк Махабалипурам. Он поделился очень интересными фактами, которые поразят даже слушателей Ман Ки Бат. Например, маяк Ченнай – один из тех избранных маяков мира, которые имеют лифты. Мало того, что также единственный маяк в Индии, который находится в пределах города. Там тоже есть солнечные батареи для электричества. Друзья, я несколько раз говорил о различных аспектах туризма в ходе программ Ман Ки Бат. Но эти маяки уникальны с точки зрения туризма. Из-за своих грандиозных сооружений маяки всегда были центрами притяжения для людей. Для развития туризма в Индии также был определен 71 маяк. Во всех этих световых домах, в зависимости от их вместимости, будут построены музеи, амфитеатры, театры под открытым небом, кафе, детские парки, экологически чистые коттеджи и ландшафтный дизайн. Кстати, раз уж мы заговорили о маяках, я хотел бы также рассказать вам об одном уникальном маяке. Этот маяк расположен на месте под названием Динджувада в районе Сундарнагар в штате Гуджарат. Знаете, почему этот маяк особый? Он особый, потому что сейчас морское побережье находится более чем в 100 километрах от того места, где находится этот маяк. Вы также найдете в этой деревне такие камни, которые говорят нам, что в прошлом здесь должно быть была оживленная гавань. Это означает, что береговая линия раньше была до Динджинвады. Наступление, отступление, движение назад, отступление так далеко от моря – это тоже его особенность. В этом месяце исполняется 10 лет со дня страшного цунами, обрушившегося на Японию. Тысячи людей погибли в результате этого цунами. Аналогичное цунами обрушилось на Индию в 2004 году. Во время цунами мы потеряли 14 наших сотрудников, работавших на нашем маяке. Они дежурили на маяках в Андаманских и Никобарских островах и в штате Тамиль-Наду. Я уважаю наших трудолюбивых смотрителей маяка и ценю их труд. Дорогие соотечественники, нововведение, модернизация необходимы во всех сферах жизни, иначе она порой становится обременительной. Модернизация в области индийского сельского хозяйства – это потребность часа. Уже поздно. Мы уже потеряли много времени. Принятие новых альтернатив, внедрение инновационных идей наряду с традиционным сельским хозяйством не менее важно создать новые возможности для занятости в сельском хозяйстве, чтобы увеличить доходы фермеров. Страна пережила это во время Белой революции. Сейчас в качестве подобной альтернативы появляется пчеловодство. Пчеловодство становится основой медовой революции или сладкой революции в стране. Фермеры в большом количестве связываются с ним, внедряют инновации. Это точно так же, как деревня Гурдум в районе Дарджилинг в Западной Бенгалии. Есть крутые горы, географические проблемы, но все же люди здесь начали работу по разведению медоносных пчел. И сегодня существует значительный спрос на мед, собранный в этом месте. Это также увеличивает доходы фермеров. Натуральный
Органический мед сундарбанских районов Западной Бенгалии пользуется большим спросом в нашей стране и во всем мире. У меня также был один такой личный опыт в штате Гуджарат. Мероприятие было организовано в 2016 году в районе Банасканты, в штате Гуджарат. В той программе я сказал людям, что здесь так много возможностей, почему бы Банасканте и здешним фермерам не написать новую главу сладкой революции. Вы будете рады узнать, что за столь короткое время район Банасканта стал крупным центром производства меда. Сегодня фермеры района Банасканты ежегодно зарабатывают сотни тысяч рупий медом. Похожий пример есть и у города Ямунанагар, штата Харьяны. В городе Ямунанагар фермеры ежегодно производят несколько сотен тонн меда, увеличивая свои доходы за счет пчеловодства. Результатом этой кропотливой работы фермеров является то, что производство меда в стране непрерывно растет и ежегодно производится почти 125 тысяч тонн, и большое количество данного меда также экспортируется в зарубежные страны. Друзья, медоносное пчеловодство не приводит к доходу только от меда, но пчелиный воск также является очень большим источником дохода. Существует спрос на пчелиный воск и в фармацевтической, и в пищевой, и в текстильной, и в косметической промышленности. Наша страна в настоящее время импортирует пчелиный воск, но наши фермеры сейчас быстро трансформируют эту ситуацию, то есть в некотором роде способствуют поддержанию кампании самодостаточной Индии Атманирбхар Бхарат. Сегодня весь мир смотрит на лекарственные средства аюрведы и природного происхождения. При такой ситуации спрос на мед растет еще быстрее. Я желаю, чтобы все больше и больше фермеров нашей страны присоединялись к пчеловодству вместе со своим хозяйством. Это приведет к увеличению доходов фермеров, а также подсластит их жизнь. Дорогие мои соотечественники, Всемирный день воробья отмечался всего несколько дней назад. Воробей, то есть горая, в некоторых местах также известен как чикали, или его также называют чимни или ганчирика. Раньше горая щебетала на межевых заборах наших домов или на соседних деревьях. Но теперь люди вспоминают гораю, рассказывая, что в последний раз они видели гораю много лет назад. Сегодня нам нужно приложить усилия, чтобы спасти его. Мой друг Индрапал Синг Батра, родом из Банараса, инициировал новую попытку в этом направлении, и я хотел бы, конечно, рассказать об этом слушателям программы «Ман ки бат». Батради превратил свой собственный дом в дом для воробьев или горай. Он сделал такие деревянные гнезда в своем доме, где воробьи могли легко жить. Сегодня многие дома в Банарасе присоединяются к этой кампании. Это привело к созданию замечательной природной среды в домах. Я хотел бы этого для природы, окружающей среды, животных, птиц или для кого бы то ни было, какие бы малые или большие усилия предпринимали бы. Так же, как друг Виджай Кумар Кабиджи, Виджайджи родом из района Кендрапари из штата Ориша. Кендрапара находится на морском побережье. Вот почему в этом районе много деревень, которые подвержены опасностям высоких приливов и циклонов. Это также иногда вызывает разрушение. Виджайджи чувствовал, что если что-то и может остановить эту экологическую деградацию, то только природа. Именно тогда Виджайджи начал свою миссию из деревни Баракот, и в течение 12 лет, друзья, трудясь в течение следующих 12 лет, он вырастил 25 акровый
мангровый лес на окраине деревни по направлению к морю. Сегодня этот лес защищает эту деревню. Инженер Амриш Саманджи проделал аналогичную работу в районе Парадип в штате Ориша. Амришти посадил микролесья, которые сегодня защищают многие деревни. Друзья, в подобных начинаниях, если мы вовлекаем общество, достигаются большие результаты. Например, есть Маримуту Йоганатан, который работает кондуктором в городе Коимбатуре в штате Тамиль-Наду. Йоганатанджи при выдаче билетов пассажирам своего автобуса также дает молодое деревце бесплатно. Таким образом, Йоганатанджи посадил бесчисленные деревья. Йоганатанджи тратил большую часть своей зарплаты на эту работу. Теперь, выслушав эту историю, кто, как гражданин, не оценит работу Маримуту Йоганатанджи? Я от всей души поздравляю его с этим, с его вдохновляющей работой. Дорогие мои соотечественники, мы все видели, слышали и говорили другим о превращении отходов в богатство. Точно так же предпринимаются попытки превратить отходы в ценные ресурсы. Одним из таких примеров является колледж Святой Терезии в городе Кочи, штате Керала. Я помню, что в 2017 году я принял участие в программе, посвященной чтению книг в кампусе этого колледжа. Студенты этого колледжа делают многоразовые игрушки и даже очень творческие. Эти студенты превращают старую одежду, выброшенные деревянные предметы, сумки и коробки в игрушки. Некоторые студенты делают фигурки, в то время как другие делают автомобиль или строят поезд. Здесь особое внимание уделяется тому, чтобы игрушки были безопасными и удобными для детей. И хорошо, что эти игрушки передают детям сельского центра по уходу за детьми Анганвади, чтобы они могли с ними играть. Сегодня, когда Индия значительно продвинулась вперед в производстве игрушек, эти компании по переработке отходов во что-то полезное, эти гениальные эксперименты имеют очень большое значение. В городе Виджаявада в штате Андхра-Прадеш живет профессор Шинивас. Он проводит очень интересную работу. Он создал скульптуры из автомобильного металлолома. Эти огромные скульптуры, сделанные им, были установлены в общественных парках, и люди смотрят на них с большим энтузиазмом. Это инновационный эксперимент по переработке электронных и автомобильных отходов. Я еще раз приветствую эти усилия, сделанные в городе Кочи и Виджаявада, и надеюсь, что в этих усилиях примет участие большое число людей. Дорогие мои соотечественники, когда люди Индии посещают любой уголок мира, они с гордостью говорят, что они индийцы. Нам есть чем гордиться. Наша йога, аюрведа, философия и тому подобное. Об этом мы говорим с гордостью. Мы также гордимся нашим местным языком, диалектом, самобытностью, одеждой, едой и напитками. Мы должны достичь нового, ибо такова жизнь, но в то же время мы не должны терять наше прошлое. Мы должны очень много работать, чтобы обогатить огромное культурное наследие вокруг нас, чтобы оно было передано новому поколению. Сегодня Сикари Тесау, живущий в штате Ассам, делает это очень старательно. Сикари Тесауджи из района Карби, Англонг, документирует язык карби в течение последних 20 лет. Давным-давно, в другую эпоху, язык карби, на котором говорили братья и сестры племени карби, теперь исчезает из мейнстрима.
Шриман Сикари Тесау решил, что будет защищать их идентичность, и сегодня его усилия привели к документированию большого количества информации о языке карби. Он также получил одобрительный отзыв во многих местах за свои усилия, а также получил награды. Я, конечно, поздравляю Шримана Сикари Тесау через программу «Ман ки бат», но во многих уголках страны будет много таких искателей, как этот, борющихся за такие инициативы, и я также поздравляю их. Дорогие мои соотечественники, любое новое начало всегда особое. Новое начало означает новые возможности, новые усилия. А новые усилия означают новую энергию и новую мощность. Именно по этой причине стала традицией отмечать любое новое начало как праздник в разных штатах и регионах и в нашей культуре полной разнообразия. И это время начала новых начинаний и наступления новых праздников. Праздник Холи также является традицией отметить приход весны, басант, как праздник. Когда мы празднуем Холи с цветами, в то же время даже весна распространяет новые цвета вокруг нас. В это самое время начинают цвести цветы, и природа оживает. Новый год также скоро будет отмечаться в разных регионах страны, будь то праздники Угади или Путанду, Гуди Парва или Биху, Навроз или Пойла Бойшак или Бесаки, вся страна будет пропитана цветом рвения, энтузиазма и новых ожиданий. В то же самое время в штате Керала также будет отмечаться прекрасный праздник Вишу. После этого вскоре наступит и священный праздник Чайтра Навратри. В 9-й день месяца Чайтра у нас праздник Рам Навами. Он также отмечается как годовщина рождения Господа Рамы и начало новой эры справедливости и паракрама и доблести. В это время вокруг царит атмосфера преданности, которая сближает людей, связывает их с семьей и обществом, укрепляет взаимоотношения. По случаю этих праздников я поздравляю всех моих соотечественников. Друзья, в это время 4 апреля страна также будет отмечать Пасху. Пасха отмечается как праздник воскресения Иисуса Христа. Символический праздник Пасха ассоциируется с новым началом жизни. Пасха – это символ воскресения ожиданий. По этому священному и благоприятному случаю я приветствую не только христианскую общину в Индии, но и христиан во всем мире. Дорогие мои соотечественники, сегодня в программе «Ман ки бат» мы говорили о великом празднике Амрит Махотсав и о наших обязанностях по отношению к стране. Мы говорили и о других праздниках и празднествах. Тем временем приближается еще один праздник, который напоминает нам о наших конституционных правах и обязанностях. Это 14 апреля, день рождения доктора Бабы Сахеба Амбедкара. Но этот раз в Амрит Махотсаве этот случай стал еще более особым. Я уверен, что мы сделаем эту годовщину рождения Баба Сахеба памятной, приняв решение о наших обязанностях и тем самым воздав ему должное. С этой самой верой я еще раз желаю вам всего наилучшего на праздниках. Вы все будьте счастливы, здоровы и радуйтесь. С этим пожеланием я напоминаю вам, да к лекарству и да к осторожности, давай भी, кढ़ाई भी. Спасибо большое.